Всем привет, с вами Радик, на радио Алексей. И сегодня это вторая часть, как сделать стиральную машинку в IKEA 3008. В прошлом видео получилась вот такая. Для начала берем две плиты. Теперь берем драпер поппер, или как его там называют. Теперь снова берем редкую штучку. Берем печку и ставим ее как обычно. Берем вторую и ставим ее вверх ногами. Теперь берем дробер поппер и ставим его вот так. Второй точно так же. И вуаля, у нас появилась вторая стиральная машинка. И кто хочет, чтобы я показал, как сделать мышку, это очень просто. И там различные предметы, например, кофеварку. Я ее тоже знаю. Пишите в комментариях. Ну а всем пока.